Ну, во-первых, хочу отметить, что такие игры украшают первую лигу. Я имею в виду по накалу, по борьбе. Все 95 минут за каждый клочок, так скажем, за каждый метр на футбольном поле была настоящая драка. Поэтому, ну, наверное, и поэтому тоже судья немножко потерял нить игры, потому что... Ну, не хочу не обсуждать и никогда не обсуждать, стараюсь все-таки за больше за своих гроб следить, но все-таки немножко поломал он игру. Поэтому... А так, конечно, молодцы ребята, что не опустили руки после такого обидного гола, какая череда пошла стандартов, которая нас хоронит: Саболонь, Иличевец, Черкасы, Динамо Киев. Ну, по-моему, без стандарта вообще голы не забивают. Ну, поэтому и работаем над этим. Ну, значит, в следующем чемпионате не будем пропускать со стандартов. Потому что полоса бывает белая, полоса черная. То, что касается стандарта, у нас явно полоса черная. Пожалуйста. Быстрый гол это ошибки при стандартах или то, что недостаточно концентрации. Пришли игроки, еще не включились в игру. Ну, я думаю, здесь все, все вместе. Э -э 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 Опять же, у Елиуса это грозное оружие стандарты, при том, что больше 50% команды очень опытные ребята и хорошо себя чувствуют на втором этаже. Хотя, видите, гол забили с подмышки, как называется. Поэтому... Еще Во втором тайме вы пытались перестроить игру с заменами с самого начала? И как, на что вы ориентировали игроков? Мы видели, было больше дальних ударов пас сейчас. Ну, мы ориентировали, во-первых, мы сняли Войцеховского, На Войцеховского другие были возложены, и у него игра другая, то есть ему надо пространство, что мы хотели сделать в первом тайме, и рассчитывали на его скорость. Но, как игра показала, что все равно очень важен для первой лиги столб, для, в которого можно бить, подбирать, навязывать борьбу. Потому что не всегда качество полей позволяет играть в футбол, не всегда качество футболистов позволяет в футбол играть э, через пас. Поэтому упрощаем игру, когда команда наелась уже психологически, то есть как бы вот упрощаем игру и в принципе с Лапиным, я думаю, не ошиблись, потому что с его передачи пенальти получился, и он несколько мячей ключевых выиграл, э, держал в напряжении защитников Елиуса. Ну, то, что от него хотели, того добили.